У Москвы было приглашение, у Чехословакии нет. Вечером 20 августа 1968 года советский посол сообщил президенту США: союзные войска входят по просьбе чехословацкого правительства. Через несколько часов Прага заявила обратное. Президиум Компартии сообщил, что армия пересекла границу без ведома президента, премьера, главы парламента и первого секретаря партии. Первый ответ уже здесь. Тайное обращение действительно существовало, но исходило не от правительства страны. Его подготовили люди внутри правящей партии. Кто дал им право говорить за Чехословакию? Как письмо попало к Брежневу? И стало ли оно причиной вторжения или документом, который понадобился для уже готовой операции? Чтобы понять силу этой бумаги, нужно забыть удобную картинку, будто Чехословакия собиралась завтра выйти из Варшавского договора и перейти на сторону НАТО. Весной 1968 года Александр Дубчек и его союзники пытались реформировать социалистическую систему изнутри, ослабить цензуру, дать прессе право задавать вопросы, вернуть общественной жизни воздух, не отменяя социализм и не разрывая союз с Москвой. Реформаторы не объявляли реставрацию довоенной республики и не просили западные армии войти в страну. Они спорили о другом. Сколько свободы может выдержать социалистическая система? Можно ли обсуждать прошлые репрессии, критиковать чиновников, менять экономику и при этом оставить Компартию ведущей силой? Это был не спор в закрытом кабинете. Газеты и радио обсуждали кадровые решения, прошлые процессы и ошибки партии. Люди слышали политическую дискуссию в обычном эфире и видели ее на газетных полосах. Для Праги это было возвращением общественной жизни. Для Москвы – признаком, что партия перестает единолично определять границы допустимого. Для чехословаков это был внутренний разговор о будущем. Для советского руководства – опасный пример. Если коммунистическая партия может сохранить власть и отказаться от постоянного страха, почему того же не потребуют в Польше, Венгрии или самой ГДР? В документах тех месяцев повторяется одна тревога. Печать выходит из-под контроля. Правые силы усиливаются. Партия теряет монополию на объяснение происходящего. Слово «контрреволюция» появилось задолго до первого выстрела. Политическую реформу все чаще описывали как угрозу всему социалистическому блоку. Пока Москва продолжала переговоры, военные готовили свой вариант развития событий. Исследование военно-исторического института в Братиславе приводит директиву министра обороны СССР Андрея Гречка от 8 апреля 1968 года. Она ставила задачи армейской группе ОС в рамках подготовки операции «Дунай». В июле план уточняли. Военная работа началась за несколько месяцев до тайного обращения из Праги. Это не означает, что окончательное политическое решение было принято уже в апреле. Военные планы готовят и как запасной вариант, а доступные документы не дают точной даты, когда руководство окончательно выбрало вторжение. Но письмо не могло впервые породить саму идею операции. К его появлению уже существовали штабная работа, направление действий и силы, ожидавшие приказа. Военный вариант теперь можно было не сочинять заново, а привести в действие. Генералам оставалось уточнять маршруты, сроки и взаимодействие союзных армий. Политическому руководству решить, нажимать ли на этот рычаг. Зачем же понадобилось приглашение? Иметь план – одно. Объяснить союзникам, миру и собственным солдатам, почему танки входят в страну, которая на Советский Союз не нападала – совсем другое. Прежде чем дать такой приказ, Кремль еще пытался заставить Дубчека подчиниться без вторжения. 9 августа Брежнев разговаривал с Дубчеком по телефону. Он требовал кадровых перестановок, ограничений для прессы и выполнения договоренностей, которые Москва считала уже принятыми. Дубчек отвечал: такие решения нельзя провести одним приказом, нужны заседания партийных органов. Когда Брежнев спросил, чем можно помочь, Дубчек сказал прямо: сейчас он никакой помощи не просит. Через 4 дня тон изменился. В стенограмме разговора 13 августа Брежнев обвиняет Дубчека в обмане и саботаже. Затем говорит о новой ситуации.
которая вынуждает Советский Союз рассмотреть собственные меры. Измученный давлением Дубчик отвечает: если Политбюро считает нужным, пусть принимает меры, которые считает правильными. Эту реплику легко вырвать из разговора и назвать согласием на ввод войск. Но речь шла о внутренних партийных решениях. За 4 дня до этого Дубчик отдельно сказал, что помощи не просит. Разговор длился больше часа. Брежнев снова возвращался к прессе, кадрам и Министерству внутренних дел. Дубчик объяснял: решения должны пройти президиум, пленум, правительство. Для Москвы эти процедуры выглядели промедлением. Для Праги они означали, что страной пока управляют ее собственные органы, а не телефоны с Кремля. В стенограмме видно, как собеседники говорят на разных политических языках. Брежнев ждет немедленного исполнения личной договоренности. Дубчик пытается превратить требование в решение, за которое отвечает весь партийный орган. Для одного это саботаж, для другого – единственный законный способ действовать. К середине августа переговоры уже напоминали составление обвинения. Москва перечисляла обещания, которые Прага якобы нарушила. Прага пыталась действовать через собственные процедуры, а тайное письмо уже находилось у советского руководства. 3 августа в Братиславе лидеры социалистических стран публично демонстрировали единство. За закрытыми дверями происходило другое. По данным редакторов документального сборника National Security Archive, именно там Брежнев получил тайное обращение от чехословацких партийных деятелей. 17 августа советское политбюро дало окончательный сигнал операции «Дунай». В тот же день венгерский лидер Янош Кадар встретился с Дубчеком в Комарно. Запись встречи не содержит прямого предупреждения о вторжении. Кадар говорил намеками, а решение в Москве уже было принято. На следующий день Брежнев собрал лидеров Польши, Венгрии, Болгарии и ГДР и сообщил им о предстоящей операции. После появления войск сторонники Москвы внутри Чехословакии рассчитывали выступить как здоровое ядро партии, отстранить реформаторов и создать руководство, которое признает ввод армии законным. Для этого требовались не только танки, но и внутренний голос, готовый подтвердить: «Мы звали». Это помощь. Прежнее руководство потеряло контроль. Кто именно готов был стать таким голосом, оставалось тайной. Но уже через несколько часов его слова выдали за решение правительства. В 8:15 вечера по вашингтонскому времени советский посол Анатолий Добрынин пришел к Линдону Джонсону со срочным сообщением. Он зачитал позицию Москвы. Внутри Чехословакии возник заговор внешних и внутренних сил. Чехословацкое правительство попросило союзников о прямой помощи, включая военную. Войска уйдут, когда угроза исчезнет. Американская реакция здесь не главная. США не собирались воевать за Прагу, и на экстренном заседании американские военные исключили силовой ответ. Важнее скорость. Танки еще двигались к ключевым объектам, а объяснение уже звучало. Правительство попросило. Обещание вывести войска тоже было устроено удобно. Даты не называли. Вывод связывали с исчезновением угрозы, а определять, исчезла ли она, предстояло тем же людям, которые отдали приказ на вторжение. Срок такой помощи сразу становился открытым. Но кто был этим правительством? Президент Людвиг Свобода? Нет. Премьер Олдржих Черник? Нет. Александр Дубчек. Он сказал Брежневу, что помощи не просит. Национальное собрание. Оно такого решения не принимало. Утром Госдепартамент спросил советского посла, как совместить заявление о просьбе правительства с передачами из Праги, где говорилось, что высшие конституционные руководители о вводе войск не знали. Ответ лежал в документе, который мир тогда еще не видел. Письмо начиналось не с постановления правительства. «Уважаемый Леонид Ильич», обращались авторы лично к Брежневу. Они писали, что печать, радио и телевидение оказались в руках правых эйксолоках правых сил. Государственная власть парализована, а социализм находится под угрозой. Если собственных сил не хватит, заявление следовало считать срочной просьбой о вмешательстве и всесторонней помощи. Под ним стояли 5 имен: Василь Беляк, Драгомир Кольдер, Алоис Индра, Олдржих Швостка и Антонин Капек.
Они занимали высокие посты в партии и представляли ее просоветское крыло. Это были влиятельные люди, но 5 партийных функционеров – не правительство, не парламент и не конституционное руководство страны. Теперь путь письма. Сам документ не рассказывает, как его передали. Редакционная справка National Security Archive реконструирует маршрут так. Во время перерыва на встрече в Братиславе Беляк передал письмо члену Советского политбюро Петру Шелесту. Встречу по этой справке организовал резидент КГБ, а Шелест доставил документ Брежневу. Популярная деталь о мужском туалете тоже находится в справке, а не в теле письма. Поэтому точная формулировка важна. Архивный сборник описывает этот путь. Само письмо подтверждает подписи и просьбу, но не место передачи. 18 августа, говорится в той же справке, Брежнев сослался на письмо перед руководителями союзных государств. Он предложил использовать обращение как формальное оправдание интервенции. Именно так редакторы сборника описывают его политическую функцию. Это было не публичное обращение, которое могли обсудить граждане или оспорить другие члены руководства. Авторы не просили мандата ни у партийного большинства, ни у государственных органов. Тайный документ стал видимым только после того, как его политическая работа была сделана. Но в Праге той же ночью прошло настоящее голосование. Когда в Прагу пришло известие о пересечении границы, Президиум Центрального комитета собрался на заседание. Проект заявления подготовили на месте. 7 членов Президиума проголосовали за осуждение вторжения, 4 – против. В заявлении было сказано: армии пересекли границу без ведома президента республики, председателя Национального собрания, премьер-министра, первого секретаря партии и этих органов в целом. Граждан призвали сохранять спокойствие и не сопротивляться войскам. Само вторжение назвали нарушением отношений между социалистическими государствами и норм международного права. Против заявления голосовали среди прочих Беляк, Кольдер и Швестка, 3 подписантов письма. Еще 2 партийных руководителя, на поддержку которых рассчитывали сторонники Москвы, отказались одобрить вторжение. Даже внутри Президиума просоветская группа не получила большинства. Попытка создать видимость нового правительства начала рассыпаться. Дальше спор переместился из зала заседаний в эфир. Просоветские чиновники пытались остановить передачу заявления и заменить ее текстом в поддержку ввода войск. Сотрудники радио не подчинились, и осуждение прозвучало. Утром к зданию Чехословацкого радио на Виноградской улице стягивались люди. В городе уже стояли баррикады. Журналистка американской редакции Сесиль Крижова вспоминала, что сумела попасть внутрь и прочитала в эфире сообщение о насильственной оккупации. Она успела передать микрофон коллеге из французской редакции. Затем дверь студии распахнулась. Вошел запыленный солдат с автоматом и приказал ей выйти. Еще накануне Крижова монтировала интервью с американской актрисой Ширли Темпл. Оно так и не вышло в эфир. Для Крижовой этот эфир закончил 19 лет работы на радио Праг. Вскоре она эмигрировала в Соединенные Штаты. Около 8 утра советские солдаты заняли главное здание. Обычное вещание из его студий прекратилось. Но эфир не замолчал. Сотрудники продолжили передачи из помещений, которые военные сразу не нашли. На следующий день радио уже выходило из другого места в Праге. Программы стали короче, но выходили на чешском, словацком, английском, немецком, французском и испанском языках. Обычный голос из радиоприемника доказывал: здание можно занять, но право говорить от имени страны еще приходилось отстаивать. Скрытое вещание продолжалось до 9 сентября. Все это время люди у здания видели танки и слышали голос государственной радиосети, утверждавшей, что руководство страны войска не приглашало. Для Москвы это было опаснее любого иностранного осуждения. Тайное письмо говорило одно, публичное голосование и живой эфир – другое. В Чехословакию вошли войска Советского Союза, Польши, Венгрии и Болгарии. С ГДР история сложнее. Ночное заявление Президиума перечисляло и восточно-германскую армию среди пересекших границу. Однако Бундесархив и Военно-исторический институт в Праге указывают: 2 дивизии Национальной народной армии ГДР
остались в резерве на территории ГДР, а ее участие ограничивалось штабной, снабженческой и логистической поддержкой вне Чехословакии. Надежно подтвержденный образ той ночи – советские Т-55 в Праге. Бундесархив хранит снимок 2 таких танков у пороховой башни. Для людей на улицах это различие ничего не меняло. Перед ними стояли конкретные солдаты и конкретная техника. Но историкам пришлось развести 2 вещи. Ночное заявление, где перечислены 5 армий, и позднейшие данные о том, кто действительно пересек границу. Чехословацкая армия получила приказ оставаться в казармах и не открывать огонь. Это помогло избежать организованного военного столкновения, но не означало согласие с вторжением. Приказ не сопротивляться и приглашение войск – разные решения. Дубчека, Черника и других руководителей задержали и вывезли в Москву. Пока иностранные войска оставались в их стране, чехословацкую делегацию заставили обсуждать новый порядок. 26 августа появился Московский протокол. Он требовал отменить решение Чрезвычайного партийного съезда, вернуть контроль над прессой, запретить независимые политические группы, убрать реформаторов с постов и подчинить внешнюю политику советской линии. Точной даты вывода войск в документе не было. Они должны были уходить поэтапно после устранения угрозы социализму, то есть тогда, когда сторона, применившая силу, решит, что угроза исчезла. Протокол утверждал, что союзные войска не будут вмешиваться во внутренние дела. Рядом перечислялись внутренние решения, которые Чехословакия обязалась принять. Кого убрать, какие организации запретить, как контролировать прессу. Формула невмешательства соседствовала с программой политического подчинения. Франтишек Кригель оказался единственным членом чехословацкой делегации, который протокол не подписал. Остальные вернулись в страну. Формально они еще занимали свои должности. Фактически их решение уже ограничивало присутствие войск. Отказ Кригеля не мог отменить результат переговоров, но он остался в документах. Даже под давлением войск согласие делегации не было единодушным. После вторжения эта логика получила имя. На Западе ее назвали доктриной Брежнева. Если власть коммунистической партии в одной социалистической стране объявлялась под угрозой, советское руководство считало это общим делом всего блока и основанием для вмешательства. Сам термин появился после Праги. Брежнев публично изложил эту логику в ноябре 1968 года. Это не отдельный закон и не тайный приказ. Это короткое название принципа, по которому суверенитет союзника заканчивался там, где Москва видела угрозу социалистическому порядку. Так началась нормализация. Цензура вернулась, реформаторов вытесняли, публичная политика сжималась, обещанная помощь превратилась в долгую военную и политическую зависимость. Теперь можно отделить то, что документы доказывают, от того, чего они не доказывают. Письмо было подлинным. Его текст и подписи опубликованы в документальном сборнике, а копию российская сторона передала чехословацкому правительству только в 1992 году, через 24 года после той ночи. Но письмо не выражало решения Чехословакии. Правительство, парламент и большинство партийного президиума не просили вводить войска. Наоборот, президиум 7 голосами против 4 осудил вторжение и заявил, что высшее руководство о нем не знало. Не доказывают документы и того, что в апреле 1968 года политическое решение уже было окончательным. Директива Гречко подтверждает военное планирование, а не дату окончательного выбора Политбюро. Этот выбор складывался позже, на фоне давления на Дубчека, переговоров и споров внутри советского руководства. Финальный сигнал операции источники относят к 17 августа. Именно поэтому хронология важнее удобной однострочной версии. Апрель показывает, что сценарий вторжения уже существовал, а август показывает, как из возможности он превратился в приказ. Письмо заняло место внутри этого перехода, но не заменило собой всех его причин. Следовательно, письмо не было единственной причиной вторжения и не создало операцию с нуля. Но пустой бумагой оно тоже не было. Оно дало Москве внутренних просителей, поддержало попытку сменить руководство и помогло представить применение силы как ответ на обращение из самой Чехословакии.
Вот точная роль документа. Не приказ танкам, а политический предлог для решения, которое готовилось по другим причинам. 24 февраля 2022 года Владимир Путин в официальном обращении заявил, что Донецкая и Луганская народные республики попросили Россию о помощи. Он сослался на статью 51 Устава ООН и объявил военную операцию, объясняя ее защитой людей и внешней угрозой. Сходство с 1968 годом в механизме оправдания, внутренний проситель, образ внешней угрозы и применение силы, названное помощью или защитой. Но события не идентичны. В 1968 году письмо подписали функционеры правящей партии международно признанной Чехословакии, не имевшие решения ее конституционных органов. В 2022 году Россия ссылалась на руководителей сепаратистских образований, признанных Москвой незадолго до полномасштабного вторжения в независимую Украину. Генеральная ассамблея ООН назвала действия России агрессией и потребовала прекратить применение силы и вывести войска. Сравнение не уравнивает страны, народы и все обстоятельства. Оно проверяет одну формулу. Кто попросил, имел ли он право говорить за территорию, и что решили ее законные органы. Так кто позвал танки в Прагу? Ни чехословацкое правительство, ни президент, ни парламент и ни большинство партийного президиума. Их позвали 5 высокопоставленных сторонников жесткой линии – Беляк, Кальдер, Индра, Швостка и Капек. Просьба о вмешательстве в их письме была сформулирована прямо, но операция готовилась раньше, а официальное руководство страны вторжение осудило. Поэтому точный ответ сложнее заголовка. Тайное письмо не создало Дунай. Оно позволило назвать заранее подготовленное применение силы приглашенной помощью. Историческая ценность документа в самом приеме – найти внутренний голос, назвать его голосом всей страны и объявить политический конфликт общей угрозой. Проверка такого оправдания всегда начинается с простого вопроса: кто именно попросил и кого об этом не спросили?